прошлом видео я начал обзор наборов из моей коллекции Fantasy Эры, так что если не видели, бегом смотреть. Сегодня на обзоре нападение на башню, уже куда более крупный набор. Кстати, для моментального выхода следующего обзора рискну немного повысить ставки. 125 лайков и 15 комментариев. Но не волнуйтесь, если не наберем, то через неделю он в любом случае появится. А теперь начинаем обзор. Нападение на башню — средний набор 2008 года, содержащий в себе целых 5 минифигурок и 2 крупных постройки. Начну обзор с самой простой из них — Сторожевая башня, на которую, собственно, и производится атака. К сожалению, как и во многих подобных башнях, забраться на нее сложновато. А можно было бы добавить пару лестниц, и уже куда лучше. При этом первый этаж существует исключительно для обрушения второго. У тюремной камеры даже нет задней стенки, а один из этажей буквально создан для высадки вражеских воинов. Зато сверху имеется несколько защитных орудий. Но нужно отдать должное. Издалека башня выглядит хорошо, отчасти благодаря умеренному декору и прекрасной боковой двери. Но, по счастью, это не единственная башня в наборе, ведь противостоит ей также башня, правда осадная. И, как по мне, только ради нее стоило бы приобретать этот набор. Минифигурки также неплохи, но про них позже. Сразу скажу, что мне не очень понравилось в башне. Не совсем понятно, как два несчастных тролля тащат эту махину. Тот же штурмовой фургон запрягался большим троллем, а здесь придется докидывать фигурок. Логичнее было бы и здесь использовать такого силача. И, конечно же, отсутствуют какие-либо лестницы. Но в остальном к башне у меня нет вопросов. Выглядит она устрашающе, все эти огромные колеса, свисающие цепи, шипы, грязная цветовая палитра. А что еще интересно, башня совмещена с тараном, выполняя несколько функций одновременно. Кстати, о функциях. С помощью тарана можно легко свалить стену у башни, организовав побег пленного тролля, а выдвинув платформу выше, легко штурмовать ее вершину. При этом осадная башня остается в рамках разумного по конструкции, что позволяет использовать ее и с обычными крепостными стенами. По минифигуркам здесь полный порядок. Два рыцаря противостоят двум троллям, один из которых в очень интересной броне. И имеется еще один пленный тролль. При этом в обоих башнях достаточно места для создания и более масштабных баталий, но и имеющегося в наборе вполне хватает. В далеком 2008 году я заглядывался на этот набор в каталоге, пытался повторить из того, что имелось, а теперь, 16 лет спустя, он у меня появился чуть ли не в идеальном состоянии. Что я могу сказать? Не зря я заглядывался. Набор очень классный. Он и хорошо смотрится на полке, и им неплохо играть, и выделяется среди даже наборов Castle, так как осадных башен было в Лего совсем немного. А раритетные нынче фигурки и для своего времени были уникальными, добавляя баллов к набору. Всем спасибо за просмотр. Дальше будет еще более крупный набор. И напомню про 125 лайков и 15 комментариев. Все в ваших руках. А заодно можете подписаться на канал, если еще не подписаны. Пока и удачи!